Всем хай, с вами Фоксина. Сегодня я вот э, играю такую игрушку с Кайрим. Это вот, э, короче, мой, ну, мой персонаж. Я уже давно прошла эту игру. В общем, я просто начала это все заново. Так, что там? Теперь нафиг он мне нужен. Так, сейчас. Я продемонстрирую вам крик Дюрнивир. Только там Дюр первый слот, я только выучила. Вот, короче. Вот такой звук. Слишком громко. Если у меня сейчас зависнет, я не смогу снять. Отсвои, поскари. Извините, ребят, если я не смогу. Вот. Жалко то, что здесь стулья сломать нельзя. Я бы вообще все стулья переломала. Потому что я у них... Это люблю ну, садиться. так да. Вообще я люблю больше магии шарахаться. Так. Теперь оружие. Что мне взять из оружия? Точно я же вспомнил, что я все время беру. Так. Кинжальчик мой. уже был один точно чего это я фиски кинжал страха в общем я люблю шараться это нужно было сделать как будто чтобы видно было вам а я сделала чтобы было не видно не знаю почему но сейчас я это сделаю и исправлю Нет пусть так остается. Вот, все равно не видно. Как я шарахаюсь магией. И еще вам будет видно, как я. Вот, ножом держусь. Ой, рано. из... Срано, извини. Пошлите. Я, такая, прыгаю. я не знаю, может вообще буду больше летсплеев снимать я буду часть делать, там, это первая часть, там будет вторая. Ой, куда я зашла? В Skyrim будет еще вторая часть. Вот еще я вам покажу моего персонажа другого. Это это, Локо Каджет. Он прикольный. У меня уже там Отр есть. Короче, много чего, Экспо, есть. Блин, я того, что слышала эту песню Махасла ну, не знаю, как она точно называется, но я, О, господи, но я пою Амахаса. вот это, мне очень нравится, мы там в школе с камины и напиваем. Я нечаянно. Так, идем, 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 идем. Дворфон как-то. Эмма Амахаса. Ой, господи, у меня же я же вампир. Точно. Вот сейчас, если вы мне не верите, сейчас я вам в глаза покажу. Блин, не видно. Вот видите, как это переносит. Я не могу это переносить, я тоже вампер. Кстати, а куда мне надо? Куда мне надо? Так, я сюда зашла. У нас задание, задание, задание. А хоть и засветлимена, где находятся для того, чтобы Мне нужно же забрать. О, коллеги Винтерхолда, мой родной город. Потому что у меня там обучение. Ну господи, куда я маркет поставила? Я вообще же эту игру играть. Я Ведьмак, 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 Ведьмак. такого вот играю. Ну, Господи и Ведьмак, и Ведьмак. Я играю только в Ведьмак. Но вот потом начала заигрывать в Скайрим. Все прошло. Вот. Вантерлорд. Вам кажется, то, что у него вот как-то с головой еще в порядке. Вот. Все нормально у него с головой. Я не любитель Но ну, да, они да, лучше, чем я. Пошлите. Ой. Вот здесь видна солнечная дорога Винтер Холден я это называю, О, Господи. Я прям хочу. Уже пять минут снимаем. Дальше, с кем говорить-то надо... А не с вами вообще. Идите все нафиг. Это мы что-то просто как-то... Что-то не то. Так, нам нужно подняться, потом опять спуститься, а потом опять, скорее всего, подняться. Я просто не помню. Нет, спуститься. Сначала подняться, потом спуститься, а потом спуститься опять. Go <су> Я не терплю, если с книгами обращаются неаккуратно. Так, не <су> <оставишься>. <су> Просто... <су> и что ты будешь с ним делать? Ты хоть понимаешь, о чем просишь? Я так и знал приходит древний, чтобы пройти и все равно боги обычно отнимают. А? Думаешь, я вот. бы, его бы охраняли как зеницу ока? Конечно, я найду тебе все, что. Так что особо не надейся. По большей части это ложь, разбавленная слухами и допусками. Бейся, слава. Слушай. У меня найдет какие-то книги. И полотят. блин. Воложь тут сюда. Вот. Вот держи. Типу. Старайся ничего на них не пронизить. Вот то чтобы собрать эту коллекцию ушли сотни лет и она останется в идеальном состоянии Бой, а, он величайный я он куда он типа куда сказал что нашел какой-то старый с тех пор я ничего о нем не слышу ну, спросить Ольга Рыбина, типа, найти с этим силой серый Что, задание, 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 задание. Все, пошлите. А сыр она куда делать? А вот она моя хорошая. Я не, знаю, я не знаю, почему я такой возле этой броне хожу. Так, поднимаемся. А Поднимаемся, поднимаемся, поднимаемся. Так, что дальше я забыла? Вниз или куда? Наверх. Потом вниз. Все, до стихи мы дошли. Но это еще не все, далеко не все. Еще долго идти. В общем... Моя кровь кипит на солнце. Так. Ой, господи, опять. Вот я все время это путаю. Так значит, я могу отсюда дойти. Это, типа, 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 блин, запомнился эту песню. Вот. Отговориться от нее не могу. Короче, идем туда. Ай, волк. А я-то подумала. Где ты? Все. Куда я побежал? А где? Коркер. А где сарана моя? Смотрю одежду. Не нужно ничего не сидеть. 29-31. 35 меня Сейчас быстро-быстро-быстро листаем, листаем. Короче, все нормально. Пошли. Сериально моя. Нет, две мерзкие перчатки, я, я их отдала. И такая музычка прикольная, мне она очень нравится. Так, он нам туда идти, скорее всего, да? Я не помню. Не там храм не ну, сюда. Нам куда-то дальше. Ну уж приближаемся, здесь, даже не крыса. Да. Уи, он полетел. Это было так няшно. Все, типа у меня скоро 15 уровень будет. Вообще у моего лока качества 24 уровень, а у моего мура 64. -й меня много, короче, персонажек. О, Сирана, уи! Типа плывем. О, кстати, здесь нужно решать и проплыть потом под ними. Что они нас так просто не подпустят. Видите? Надо проплыть. Ух ты, рыба. Водяной поплывай. прикольный. у очень прикольно. Вот здесь тоже проплывать надо. Вот, вот это самое сейчас сложное. Господи, здесь. Я сама сейчас только что испугалась, что я под водой уже вообще все. Я вообще буду сначала играть. Я сейчас очень сильно испугалась, что я сейчас задохнусь. И сейчас тоже. Так, куда мне нужно? Так можно проплыть. Ем. Теперь нам здесь нужно прыгать, чтобы не утонуть. дурацкая фамилия сегодня найти септимы сегодня а я еще подумала сегодня его прям найти давай две в потусторонние древние сыр империя я знаю но я не могу пойти к нему Бедный сердцем. Ведь я, я вышел за пределы здесь. Ну, здесь. То есть в этом измерении, в космическом масштабе. Все. Один блок поднимает другой. Ну, чего ты хочешь, типа? шедевр работы Венера. Глубоко внутри величайшего их знания. Короче, вот тупой или как? среди людей. По счастью, они оставили свой... одно. Ты знаешь, черный предел в глубине, во тьме. Тайная крепость башня в а Я там... уж хотел черный предел. Точка прокола первого хода. Свершение. Пройди к ее краю. И черный предел Лежит к ней. Но они не все могут войти. Только... Но... Две вещи есть для тебя. Две формы. Одна острая, другая. Круг. Круглый. Острый. Пойди за. А, я поняла, какой. Да. Он знает, что ты Пустой ну, словарь давай. Записать словарь. Пошлите. Типа. just hear you мы от него сбежали, потому что я у него заворовала камень душ. Я не хочу перезаписываться, мне пофигу. Все равно все будет нормально. Скорее, люди все нормально. Так. Где моя сираночка? Опять куда-то уперлась. Не, ну вообще я сирана. плывем, мы плывем, мы плывем, мы плывем. Кстати, ребята, извините за плохой звук, если, ну, как, видимо, я посмотрела свое видео, вроде бы звук нормальный. Если здесь, пишите комментарии. Я могу это потом установить что-нибудь другое нормальное. Ну, как вам сказать, у меня есть специальная штука такая. Щитюка, да, щитюка есть вот, и я установлю ее, типа, и будет все Иди быстрее. С этим мы уже поссорились. Вот, знаете, если только вот потрясти магией, вот, почему-то удар почему становится лучше, я уже так пробовала. Но мне лучше стало. Я трясу магией. Посмотрите, как это выглядит со стороны. Я трясу. О, мы пришли. Черный брод. Брод, брод. Точно не помню. Ой, ой, Амахаса. Блин, ну так привязался. Подожди. Да. Я в милицию и из Грамора пришла. Это... А я думаю, Черный брод, я пришла. идем идем шагай по луне идем идем шагай по луне все Поркера, мой господи В общем, я пока пошла. Он меня не догонит. Так. Сблизу. Короче, он меня просто боится. Если захочет, придет. Всем бай-бай. С вами была Фоксина. До новых встреч. И до встречи. Следующий летсплей я тоже буду снимать, только в черном броде.